Добрый вечер. Расскажите, пожалуйста, представьтесь и расскажите о вашей деятельности. Ну, зовут меня Александр Промченко. Последний мороз деятельности. Я работаю в Америке на строительном бизнесе более около 20 лет. Я понял. Скажите, пожалуйста, вот ну, хотелось бы задать несколько вопросов касательно страхование вот насколько я знаю что вы достаточно давно э, взяли себе э, программу взяли себе э, можете рассказать немножко э, как это было то есть почему собственно к этому пришли конечно могу. значит ну как я сказал уже я около 20 лет работал в америке а до этого здесь я работал в метрополитене руководителем 15 лет. Там, тут я отработал 15 лет, там отработал 20 лет. И я понял, что пенсионного э, денег у меня не будет ни здесь, ни там. В э, один прекрасный мой приезд сюда, здесь у меня жена, сын, там, родители, э, семья, вся. И жена задает такой вопрос, Саша, что ты думаешь, я уже там 47 лет. Это было э, 8 лет назад. Что ты думаешь насчет пенсии? Я говорю, я не, не думаю, как все у нас, думаю, буду получать 700 гривен своих и кушать траву там. И все в порядке. Да, и все в порядке. И она говорит, э, пойдем, есть, э, я узнала, есть такие фирмы, которые помогают людям накопить э, на пенсионную, ну, на свою старость какие-то деньги, причем приличные. Не думал ни одной минуты, потому что надо что-то делать. Я понимал, что за меня никто ничего делать не будет. И мы пошли, я сразу взял контракт первый к себе, через, ну, как кормилец, я был единственный кормилец в семье. У меня жена получала мало, сын учился в дорогой школе. И мы взяли мне, через полгода взяли жене. Об этих программах я не задумывался. Но когда я узнал, я, да, в Америке у меня есть двоюродный брат. Он работает финансовым консультантом в Social Security Office, это офис социального обеспечения. Он учился на финансового консультанта 4 года и значит, получает большую зарплату. И я с ним связался в первую очередь. Он мне объяснил, что это такое. Тогда я начал задумываться о а, программах, какие существуют программы. Потом у меня в Москве есть тоже экономист, очень известный, знакомый, ну, сильный экономист. Он встречался и с Путиным, и с... Медведевым во время, когда они были премьер-министром, у него узнал. Он сказал, Саша, это не самое выгодное вложение, потому что самое выгодное вложение, это собственный бизнес хорошо работает, но это ты на всю жизнь себе покупаешь спокойствие, себе и своей семье. Все, тогда мы начали с женой искать компании, какие нас бы лучше устраивали, чем первые, которые мы взяли программы, и определились, что импортный капитал нам нужен, чтобы компании были надежные, много было им лет, и мы набрали остальных прав. Угу, Я понял. То есть вопрос сомнения и какие-то там догадки и так далее у вас не стоял. То есть я так понимаю, Нет. что вы смотрели, видели, что это работает в других да. странах более цивилизованных. Ну, безусловно, потому что я, у меня знакомых много американцев, которые... Э, вы же за границу кто ездил, все дашь. Кто ездит отдыхать? Из Америки. Вот мы приехали из Турции недавно. Там американцев было очень много. Очень дорогие туры. И все пенсионеры. И накапливается, я потом узнавал, накапливается именно так. Э, в частных пенсионных фондах. Потому что в государственных пенсионных фондах там чуть-чуть. И все. Это... Я понял. Расскажите, пожалуйста, был какой-то критический момент, который вы там для себя приняли решение, вот, и как бы, ну, то есть, решили, что это нужно, и сейчас такое время такое сомнительное, да? Насколько вы уверены в своем будущем? Ну, да. Я никогда не сомневался в этом, потому что, я знаю, я около 20 лет прожил в Америке, я в этом не сомневаюсь, я знаю, как это работает, как это перестраховано, как это надежно, какие компании, поэтому у меня никогда не было в этом сомнении. Тем более, вот компания одна от КД она была организована в Австро-Венгрии говенцоллерными, бог знает когда, не говенцоллерными, не Австро-Венгрии, не валюты такой нету, а компания работает, люди получают деньги и все. При любом форс-мажоре эта компания, ты деньги всегда получишь обратно с большой прибылью. Сколько времени уже вы пользуетесь данным продуктом? Ну, я же говорю, это где-то лет 8-9. Я понял. И скажите, пожалуйста, все-таки, если, допустим, взять какого-то среднестатистического человека, uh -huh. наконец-то пришло понимание, что все-таки государство о нас не позаботится. Okay. Что бы вы посоветовали, как выбирать брокер на что вы обращали внимание? То есть какие-то, может быть, есть критерии, по которым вы выбирали? Выбирал, я же вам говорю, во-первых, когда уже следующие программы мы выбирали, хотелось, чтобы компания была 100% импортный капитал. Uh -huh. Вот обязательно. Потому что, ну вы знаете, что у нас творится, когда uh -huh. все эти перетурбации начинаются, начинаются закрываться банки, банки начинаются делиться, люди в лучшем случае получают свои страховые деньги, которые государство, без прибыли, без ничего. Э, вот этот критерий один был. Во-вторых, ну если я беру двигательную программу, мне хочется, чтобы компания, хотя бы ей было лет. 50-70. Ну вот мы нашли компании, которым там 160-200 лет и более. Вот эти были и критерии. А программы мы выбирали уже по состоянию здоровья, по возрасту, по наличию детей, денег. То есть можно найти то, что человек может. Спасибо вам большое, Александр. Очень спасибо. было приятно с вами пообщаться. Удачи вам и процветания. Ну, Совершенно спасибо.